Там, в той час, когда буду заниматься перероблю всю нашу электрику в сарайчку, что працюет от солнечных панелек и от аккумуляторов буду делать все по-новому ну, все, почти все буду демонтировать буду сейчас ну, буду делать на этом щитке так, -с. буду делать вот на таком кабинете Контроллере. Ну, на буду ставить две панельки по 100 ватт, ну и там обычно 30, 230 ватт. По... по две панельки, по... три панельки, одна, две по 100 и одна 30 ваттная. И вот уже, это будут у нас автоматы на светло, светло в том примещении. светло будет в том примещении. и один на э... другую резну. Ну типу на розетку окремо буде йти. А оці вот два буду знімати, буду це один і Ну, п'ятій робити. Ну, треба. ну все, треба. Всього вихід на 5 вольт буде на лампочці. Ну, зроблю, вже буду показувати. Далі вже фінальною часть. Потім покажу, які падельки робити. Зараз буде така одна панелька на 100 Вт. А потім вже буду робити дві панельки. Точні, тобто, не, не 2, а 3. Ну все працює. знаю, показывал, не показывал. Вот он. 100 ваттная панелька. Раз покажу характеристики ее. У меня такая 100 ватная панелька на крыше стоит. Вот она кому будет интересно буду стоять такие. MPPT контроллер у на 250-260 ватт при 12 вольтной системе даже с невеликим запасом будут. У меня будут, стоять три панели, еще скажу 100, 100 плюс 30. Ну, вот таким чем. Кабеля уже выведены. Две панельки там стоят. Там еще две маленькие заберу от Додова. Всю поставлю. Ну, буду нормально. Потом еще зараз буду делать аккумуляторы. Э, Съеднание. Э, потом на зиму еще один аккумуляторы добавлю. Э, ну, вот такие. Буду делать по ходу показывать. Так, э, вот я уже его прикрепил. Зараз буду здесь внизу ставить автомат постельного струма. Але я сейчас так подумал и буду работать я на 23 вольта. Доблю из этих 12 вольтовых метров 24 Ну еще у меня на зиму воды вот такой 100 амперный ну то я его тоже потом разрублю еще второй аккумулятор Рублю на 24 вольта царин у меня есть на 5 вольт вот как раз с 24 и 12 вольт на 5 вольт Все, вырешил на 24 нет. Ну что буду рубить далее да, еще до этой темы, я у меня тоже рубил вот такие Powerbank, мини пауэрбанк Это контроллер Ну, знаете такие, кто в теме Что за контроллер Перетворивающий напруги с 12 на 220 Ну, он 300 300 ваттный Так, вот, чистые На 12 вольт вот на упсике, Зачем на зибуль. Боже мой. С такими выходами на USB. Есть еще лампа на ну, осветление. Вот. Вот такие вот так покажу сейчас с другой стороны. А вот такие. Между прочим, досыть в походах. Я его рубил для походов. С собой брать здесь поход на рыбалку, на кемпинг. Было светлая энергия и вот у меня такая зараз покажу складная е солнечная панель а зараз покажу зараз вытянул о докия он бачит складывается вот две половинки ну то она 100 ватная зараз, зараз я его вот такая. Не хочет доставать, я потом, может, покажу уже якось в других видео. И вот так. Вот так и якось то работает. Ну что, буду делать далее. То не по теме уже. поставил я уже два аккумулятора. зеднал их. 24 вольта. Поставил выключатель постійного струму. зараз будем ты панельку сюда спочатку. Нет, мы ну аккумулятор спочатку подъедаем. Потом панельку, а потом уже все иначе будем подъедывать. Ну дальше протеем. Так. Поставил я вот уже, подсоединил аккумулятор, я показывал. Я подсоединил панельки. Поставил панельку вторую. 100 ваттную. Там заросли на крыше стоит две 100 -ваттки. Зараз 6 вечора. Щось ще дуже заряджає. Так, все інше вже буде трошки пізніше. Робити вже не сьогодні. Що треба буде перенести це все, побирати світло зробити. Ну і буде все готово. Ну, як то так. Може це буде на наступний день. Ну, я думаю, відео буде, Це все буде одна серія Продовжуємо. Вже ми практично його до кінця. Поставил я диммер раз покажу вот на зараз надо 12 до 24 вольта подключен у нас раз, покажу идет зрицы зрицы идет на коробочку отсюда коробочки д сюда и на головне вот сюда а вот это на светло головне вот она зараз включенная вот мы его включаем его. На жирь. и на сам яркий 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 Далее, мы здесь сделали выход на 5 вольт, два, э, два выхода. Вот. вот у нас и вот такой выход. Это вот. у нас на черговой лампочки. Сейчас я свет выключу. Сейчас, секундочку. Так, вот я его включил, и вот у нас черговое светло включено. Зараз это у меня от пауэрбанка тоже зараз будет включено, зараз я его включу, так же самое, черговое светло сюда. Вот, включил, ну потом уже буду подумать куда его повесить. Так его вот так я вот здесь повешу его, вот так. Треба не сюда, Трошки вот сюда, Зацепил. Вот так, далее Далі что у нас залишается? У нас залишается еще вот этих два кабеля. Один кабель идет на видеонагляд, а другий кабель идет сюда. И далее... А то, там было раньше. Ну зараз я его домонтував будем мы его перерабатывать полностью. Ну, это уже позже трохи. Сейчас мы тут все побираем. уже доробим, ну, может еще и сейчас камеру поставлю. Ну, а дальше уже будет финал. Все. Так, вот она у нас так получается. Вот сейчас я уже сделал короб. Все, теперь я приклал сюда. Здесь сделал короб. У нас лампочка на светло. Так что у нас здесь выключатель. Раз. Так, тут у нас все нам задумывалось сделать, сделаю. При D, понижает понижающий 24 на 12, я поставлю вот сюда и вот такую уже приятно. поставлю, что на ну, утратах понижаете, богатство, чтобы на развод на рассыпленные и на разводки на, вот, на, на сбор. И это будет все. Так, что у нас сейчас? Сейчас покажу, вот у нас 25-8. Так, все у нас включено. Сейчас. Зараз... Вот ну, этих двох акумуляторів. Вони подубиты, подушатані. Не, не знаю, зимой. Ну, на лі літом их хватит. А як буде зимой, побачимо. Мне головне, щоб ще камера. Вон, камеру тягнули. Камеру ще потім включусь сюди. Ну, це вже, мабуть, завтра покажу. Так, от уже і Останній штрих зроблений. Зроблено все по финалу. Так, поставили ми щиток. В нем находится солнечный контроллер на 24 вольта поставили на две солнечные панельки по 100 ватт. Там, по-моему, 5,6 ампер. По 22 вольта каждая. Ну, там 44 в сумме выходит. Так, выключатель постельного тока. Это на солнечной панельке идет, данный солнечный контроллер. Від нього от прямі йдуть на так де агамот. От він іде на акумулятори, на два акумулятора з'єднані. Е, так. С... Далі. Іде від контролера два кбелька плюс и Д на кремку сюди. Минус идет сюда по цей контактиру с э, Тут идет 24 вольта. 24 вольта. Э, 24 вольта идет у нас на светло. Идет вот, иде 24 вольта сюда на светло. На диммер такие, вот видите. он светло Е. Его хватает. Светло вот я включу и пропадает свет. Далее сюда подъеднанный перетворювач напруги с 24 на 12 вольт. Сюда и вот идут кабельки, вот сюда, вот, вот они Я выключаю вот светло. Черговое тут. И вон черговое тут. Далее перетворивать на 30 ампер с 24 на 12 вольт идет звицы идет вот сюда тут на 12 вольт подъедена камера подъедана улочная и подъедан и таймер а таймер я пока отключил потому что пока там еще ничего не что-то там будет то уже будет почтен. у нас здесь все на зиму Ну от, ось вот така у мене система. Щодо цих акумуляторів, бушні, вони бушні, вже старенькі. І побачу, чи зараз вони летом будуть витягувати э, всю ту мощність, що у мене є, бо на зиму їх, їх не вистачить. Ну на зиму зі мене є вот такі акумулятор сотка. Ну, на 12 вольт. Треба ще один такий же купити. Це новий отакі, ну, вот Зараз ми готуємо до літнього сезону. Зараз все вже, як я казав, оброблено. Все по-новому перешивається. Зараз все буде помітатися, вимиватися, по-новому ставиться. Тут так само буде, зараз пол треба буде піском закинуті, тому вже заказали по резинами щоб поставити. Тут буде два, два, два бокси. Будуть ставити окремих, вже один у нас є, зароблений. Завтра ми десь маємо завтра, чи після вже тут поставити його. Це для окремих котят, для перших. І другим, тому ну, що треба доробити. Ну от, якось так. Потрохи готуємося. І на наступному тижні ми вже сюди привеземо наших трьох дикунців, які на квартирі так і не вживають. Ну, вуличний ти що не скажеш, то вже буду показувати, будуть смархоші. А та перетримка вже буде. на новых кошенят уже разраховываются по кошенята подрастают не всех будут сразу разбираты будут ма мусить мать территорию ну якость так все это до встречи